Говно пошло. Здорово, баклажаны. И сейчас, как вы могли заметить, не утро и не день. А если вы не заметили, то сейчас вечер. Сейчас вечер. Я подстригся. А, я забыл, это ж никому не интересно. И значит, сейчас мы идем в Канаку. По пляжу, значит, идти 5 километров примерно по дороге. Километров 16. Мы идем по дороге. Пока что съемка заканчивается, потому что ничего интересного. Я спотел. Я бы сейчас разделся, но просто YouTube за такой контент забанит. Поэтому съемка приостановится. И когда я остыну, оденусь, опять съемка возобновится. Ставим на паузу. Вот выходные, давай замутим по скидке. Мы немного подпили, я слышу твой грустный рассказ. Я останусь простым. Да. Короче, объясняю. Вот этот чебурек, подвез этого чебурека, чтобы пока чебурек взял скутер. У чебурека мы, собственно, доехали, но мы забыли включить камеру. Ну, как бы, ничего не важно. Мы тотально заявляем, что у меня жопа вспотела. А у меня спина и жопа болит. А у меня фонарик дальше светит, чем эти фары. А у меня еще... Смотри, в AirPods и на вот этом вот. Ну да, А, кстати, подписывайтесь на канал Саня, тоже скоро будут видосы, да. А дай мой AirPods. Скоро будут видосы летсплей по Майнкрафту. Бля! Блять, я тебя захуярю. Включи вспышку, если ничего не видно. Вспышку тебе включить. Ну. У тебя такой же телефон, где... О, ослепил. Значит, сейчас мы подготавливаем дрова для костра, значит. Главное в этом деле, главное прицелиться, как и во всех остальных, я считаю. Прицелиться? Но это тоже неплохо, но потом. Не... Фокусируйся, сука. Сфокусировал? Сфокусировал. Ты в натуре дебил, эти говорю. Всем добро пожаловать на туториал, как правильно распаливать костер. В принципе, давайте приступим сюда. Смотрите, для начала, вот что нам необходимо, это банный веник. Сюда снимай. Банный веник. Подожди, сфокусируйся, сука. Ай. Банный веник. Сфокусировалась? Вот. Смотрите. Для начала, чтобы распалить костер, нам нужен банный веник. Если у вас нет банного веника, можете уже, ну, как бы закрывать это видео, у вас ничего не получится. У тех, у кого есть банный веник, остаемся на видосе и смотрим, следуем моим инструкциям на экране и пишем свои комментарии, делимся с друзьями. Получилось ли у вас распалить костер? Если нет, то вы большой молодец. Лысый. Можно снимать. Лысый. А. Ты снимаешь? Да, Все, можно снимать сюда. Все, в принципе, сюда. Костер готов. Ну вот сюда, а не сюда. Костер готов, я считаю. Он потух, пока ты наводился. К бою тяжелая артиллерия приходит. Сейчас приду. Я за горелкой. Короче, вот горелка. Как ей пользоваться? Инструкция, скажите, пожалуйста. Я думаю, немножко бензика бы не помешало для костра. Прикинь, сейчас сгорит этот банный веник, и костер не загорится. Мне кажется, так и будет. Все, давай. Подожди, кадры какие. Кадры балдежные. Да, потом под музончик поставить. Под нормальный. Надо закончить красиво. Давай.